Всем привет! Сегодня такая тема, как кидают машинку, когда она стирает. Очень сильно бьется там вот этот камень, барабан бьется очень сильно. Такое бывает, когда по одной причине. Ну вот у вас может быть поломаны вот такие вот амортизаторы, износились. Есть еще поломка, там есть такие пружины, вот они могут просто треснуть. Вот. Но зачастую вся проблема вот в этих амортизаторах. То есть вот эти вот амортизаторы, они должны очень жестко сжиматься. Очень жестко. Видите, как он ходит? Он вообще не рабочий. Вот из-за этого у вас и бьется машинка. Если вы поменяете вот точно такой вот амортизатор, независимо какая у вас машинка, эти амортизаторы универсальные, у них крепления у всех одинаковые, там есть такие вот сальники дополнительные, если у вас что-то не подходит, то оно там подбирается. Единственное, что амортизаторы отличаются по вот этим вот цифрам. То есть, если 80N это самый минимум стоит, есть на 100, на 120 и, по-моему, еще больше. Но суть в том, что лучше всего снять амортизаторы старые и посмотреть вот эту вот циферку. Вот. Такую же циферку и лучше поставить, чтобы у вас не было потом зажима барабана. Ну, то есть многие говорят мастера, что если стояло 80, а вы поставите 120, то барабан очень жестко будет там находиться и тяжело будет машинке. Вот. Ну а так, когда меняете, у вас машинка работает на отлично и никаких проблем, то есть второе дыхание для машинки. Вот. Ну а вся проблема это, конечно, перегрузка белья идет, вот, веса, и поэтому износ быстрее вот этих вот амортизаторов происходит. На этом все. Всем спасибо, всем пока.